Пещерный, наверное. Поэтому скала. А ты пойдешь по в морковку грызет, видишь? Нет, потому что специально, да, я как раз с работы кину, чтобы он подошел сюда ближе, людям показал. Смотри, смотри. Этот такой маленький по сравнению с этим. Медведица, наверное, медведь. Вот стали мы. Пойдем на них, медведя послушаем, найдем. Какие смотри, голоси. Ага, там, смотри, какие голоси.
раздави меня. Ты раздави. А вон там, смотри, тигр должен быть. Амурский тигр, где? Ищи. Вон он лежит. Вон, наверху, на камушках. Смотри, черный. Ищи тигр. Вау, какой он красавец. И что-то там употребляет. Привет, скажи. Вот видишь, когда вблизи решетка, она немножко умирала. Вот так. Улегся сладенько. Егор, вынул, сосед. Папа мне напоминает мне это какую-то бандеру из фильма. А, что, Маугли, Маугли, это мультик, Белка. А там еще есть. Жалко, что снял. Туда-сюда, туда-сюда. Куда там? Для мужа, как соединение с его рабочим кусаем. А где Егор? Ну, желтый Егор. Правильный. А это неправильный Егор, да? Да, ее все как только не назовут. То пантера, то пума. А я тоже думала, это пантера. Это, кстати, Егор. Неправильный. Ну, меланисты, бывают альбиносы, бывают меланисты. У нее оба родители черные, вероятно, были, поэтому розочки плохо видны. А у детишек у меня три сына, вот от корги, там больше заметно. Смотри, какая красавица. Красавец. Так. А где девочки? Девочка? Ага, начинают раздражать, когда дети вырастают, они начинают на них крыситься, мясо у них подбирать. Это не как у людей. До 40 лет нет. С мамой не живут. Ага. Белла, Белла. Как ой, нашу, красавица. Как нашу Белку зовут? Мужу просит. Ну иди сюда. А сама его раздирает. Ладно. Так она сейчас беременная, что ли? Да, скорее всего, беременна. Кузика чуть-чуть висит у нее. У нее трое деток уже было. О, она ягуар. Ну, они вообще толстые, в принципе, ягуары. Для года. Красавчик! Ох и красавчик!
Ох, и красавчик идет. Красуется. Лиса! Лиса! Лира, смотри. Ходит по часовой стрелке. Порги, порги, ты молодец у нас, порги. Порги зовут. Порги. Помоги. Были нужно туда, в ту клетку, а как соединят, она бедного корня искусает и сырабает. Вот такая у нас.